Всем здорово еще раз. Очередной мой выпуск видео блога. Я решил снять выход из палацу. Я так понял, что мне не очень получалось, когда я даю интервью, зато мне хорошо получается описывать вещи. Ну вот, типа, какой-то из входов в палацу, ну, выглядит не очень, так близко мне тяжело снять. Вот здесь вот неплохой ресторанчик, лава. И вот, походу, я только с -с сегодня его увидел. Это когда, получается, играешь серию винишения, то здесь можно, ну, поужинать. На вид очень круто смотрится, если честно. Ну, по ценам, посмотрел она там стоит 26 долларов стейк, Нью-Йорк стоит 50 долларов. То есть, как бы выше среднего. Это прямо напротив трэш Айсланд. Значит, вот здесь, по-моему, тоже проводится какое-то шоу. Или, а, или здесь просто, я уже не помню. Я как-то здесь ходил, что-то здесь красиво вечером творится. Уже не помню, что. Ну, тут вид не очень, как бы, но суть ясна. А потом вот Трамп, значит, есть отель. Потом вот там чуть вот чуть-чуть дальше, это, это какая-то фэшн-шоу постоянно, видимо, там проводится. Вот, ну, я не знаю, видели такое или нет, я попробую камеру повыше поднять. А, тоже какое-то важное здание, которое имеет какой-то смысл. Ну, короче, все довольно красиво. И, вот, ну естественно, вот здесь вот ресторанчики, здесь вот очень много людей ходит постоянно, особенно по выходным, я говорю, в пятницу, в субботу. Неимоверное количество людей ходит. Сейчас воскресенье, правда. А, нет, уже понедельник. Я воскресенье, даже не знаю, какой сегодня день. Да. Ну, здесь тоже другой ресторан красивый. А, сейчас попробую сам себя записать. А, по поводу остальных а, турниров. А, наконец, ну Я вылетел совсем первый раз так быстро. А, поэтому у меня теперь свободное время появилось. Я решил посмотреть здесь стрип, Чуть-чуть, ну, в город. Фоточек пару поделать. И этот... А, Получается, завтра у нас, скорее всего, выходной, ну, не скорее всего, а очевидно, что будет выходной, поэтому мы очень хотим на шоу сходить. <coughs> Прошу прощения, И еще из-за того, что постоянно холодно э, в помещении, кондиционеры все время работают на максимум, из-за этого есть вот этот климатический дисбаланс, потому что э, на улице очень жарко. В футболках можно смело ходить. Есть может, даже некоторые кадры, которых можно заснять без футболок. Забавно. Просто на свет ходишь без футболок. так вот, и мы завтра, скорее всего, сходим на шоу. Там я не вряд ли буду снимать, конечно, потому что ну, все-таки там же нельзя вроде как делать. Но попробую описать ощущения, какие я испытал. А, это такой был мини запись. Попробуем ну, на фоне города. Более красиво, то, что на фоне бассейна и зала. Думаю, что всем это надоело. А, подписывайтесь на блог. Вот так вот, да, как говорит Тиннер и Макс Плюс Но я так, к сожалению, не умею делать, поэтому просто подписывайтесь на блог и ТД Давайте, удачи.